Об уникальных свойствах индейки многие знают не понаслышке, ведь мясо этой птицы обладает не только исключительным вкусом, но и является полезным и необходимым каждому человеку. Это диетический, низкокалорийный, гипоаллергенный и экологически безопасный продукт питания. Сегодня все больше и больше людей отдают предпочтение именно индейке. В России ежегодно производится около 100 тысяч тонн индейки, из них 30 тысяч тонн приходится на лидера отрасли – компанию «Сибирская губерния». Агрохолдинг «Сибирская губерния» – это гигантский комплекс, обеспечивающий полный производственный цикл от выращивания зерна, заготовки комбикормов, производства и переработки мяса до реализации готовой продукции через собственные торговые сети. Одним из самых крупных заводов по производству индейки является агрохолдинг «Енисейский». На сегодняшний момент поголовье птицефабрики составляет около 250 тысяч голов. Яйцо для закладки на инкубацию приобретается в Канаде. Корма, которые производятся по специальной рецептуре у Комарчакского комбикормового завода. Процесс выращивания индейки начинается с закладки яйца в инкубатор. Процесс инкубации длится 28 суток. Современное оборудование для инкубатора ведущих мировых производителей позволяет на ранних стадиях обеспечить контроль здоровья и развития птицы. Конечно, нам лестно, что мы действительно единственные, что это крупное производство такое. То есть мы не только себя обеспечиваем, но еще и другие регионы. Агрохолдинг «Енисейский» уделяет повышенное внимание контролю над здоровьем птицы и соблюдением санитарных норм. Ежедневно опытные ветеринарные врачи проводят осмотр птичьего поголовья. Специалисты производственной лаборатории постоянно проводят биохимические и бактериальные анализы комбикормов и кормовых добавок. Индюшата птица стрессовая, боятся сквозняков, боятся громкого звука, птица стадная, поэтому к ней нужно относиться очень бережно. За этим корпусом ухаживает птичница, она им как мама, то есть каждый цыпленок проходит, индюшонок проходит через ее руки, практически каждого знает в лицо. Для выращивания индейки задействовано 24 корпуса. После вывода индюшат птица поступает в цеха в количестве от 12 до 15 тысяч голов в один цех. Немецкое оборудование позволяет в автоматическом режиме кормить, поить птицу и поддерживать оптимальный микроклимат в корпусе. Откорм птицы в корпусах до забойного возраста длится для индюшек 105 дней, для индюков 150. В этом корпусе птица возраста 140 дней. Птица идет на забой. Птица выращена заботливыми руками наших птичниц. Птица содержится в этом корпусе от 0 до 150 дней и вырастает от 50 грамм до 20 килограмм. Будьте модными, будьте здоровыми и ешьте только нашу индейку.
По достижению забойного возраста птица поступает в убойный цех. Благодаря уникальной линии Сторг-Титан, которой оснащены убойные заводы агрохолдинга, процессы забоя, разделки и упаковывания птицы полностью автоматизированы. Забойный вес индюшек равен 8,5 кг, индюков 19. Современное оборудование, высококвалифицированный персонал и немалый опыт позволяют агрохолдингу «Елисейский» быть всегда на высоте и выращивать индейку на благо всей России. Выбирая это мясо, вы можете быть уверены в своей красоте, здоровье и долголетии. Выбирая это мясо, вы будете всегда полны сил, бодрости и энергии. Выбирая это мясо, вы будете успешны и радостны. И главное, помните, индейка – птица счастья. Мужчины, индейка – это самое лучшее мясо, которое есть. Женщины – то же самое. Дети, бабушки и дедушки. Ура! Ура!